данной ситуации у нас нет полномочий, уважаемые. Да ни у кого нет полномочий. А у кого что что тогда полномочия? давайте у кого по закону. Тише, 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 тише. Да. Ну, давайте так, любое вмешательство в этот процесс, это будет работать, на как нет. говорится, как аргумент для нее. Что приехал мэр, команды давал, сорвал, как говорится, весь процесс. Не, ну это, это недопустимо, да. вы же поймите про. Она в ведении центра избирком. В принципе, вот сейчас надо поставить в известность центр избирком, с моей точки зрения. Центр должен знать, что сейчас ситуация в городе очень сложная, что городская избирательная комиссия нарушила те-то те процессы, что вызвало негативную реакцию общественности, участника выборного процесса. Вы сможете подписать такое Юрьевич, Да, да причем к подписать. Тут, тут надо ЦВК, просто сейчас. И они нас ЦВК не, не Весь мир уже слышит, вся Украина. Ну, я видит, говорю, и как слышит. я вижу этот процесс. Да, да. Наше вмешательство запрещено законом. Вмешательство административное, в деятельность городской избирательной комиссии это грубое нарушение закона. И никто не имеет нет, нет, права я, нарушать ее компетенцию. Я, я в думал, ситуации. Может она кому-то звонит из ну это нужно? мы можем догадываться. Или... Да, Одесных... Вот ну вот областной руководитель я городской кому заместитель губернатора Виктор Васильевич. Кому не, ну а, я, же не знаю. я как она предположение, я просто задаю вопрос. Она находится исключительно в юриспруденции ЦВК. Все. Она уже нарушила сегодня около, по-моему, 8, 6 или 8 пунктов. Вот в этом надо поставить безвестность ЦВК. В этих нарушениях надо ставить безвестность ЦВК. Да, не собираться вот так, а просто официальное должно быть обращение. ЦВК по этому вопросу. И ЦВК должно реагировать и в соответствии с законом дать ответ всем, кто обратился. Сколько часов будет ЦВК принимать решение? Мне сложно тут ответить. По регламенту какой порядок? Просто если они будут принимать 6-8 дней... У нас четыре да. дня, выборы. партия нет, «Народный ну, фронт», я, фронт я, не я, может отозвать своего члена ВВК. Она принять оперативное решение. Нет, ну, с, ну, нет, тут, ну, нет, с моей нет. точки зрения, тут достаточно проконсультироваться, выйти на определенное решение. решение. Мы должны учесть еще одно, что если нас ставят сейчас перед выбором, который нам навязывают, или мы принимаем фальсификацию, так, подожди, то, что с ее стороны уже есть нарушения. Эти я нарушения, значит, если они зафиксированы и переданы в ЦВК официально, тогда эти нарушения будут рассматриваться в ЦВК. Кто, ЦВ, то есть, ЦВ, те ЦВ, нарушения, которые вы сейчас зафиксировали... ЦВК или прокуратура? ЦВК. ЦВК, но прокуратура ни к а, ЦВК не Или да. в суд, простите, административный, или в ЦВК. Это уже дело а, ЦВК. Я так понимаю, что человек чувствует свою безнаказанность. ЦВК уже несет по Олег. Кто Юрия. может заставить Юрия. ее? Да. А вы стать неправовой действующий городской глава как субъект избирательного процесса ЦВК? Я не являюсь это? субъектом избирательного процесса. А, ну вы как один как, из 13 партий, да. да. Но То есть в данной ситуации я могу субъект, только да. с вами. Если так, надо оформить это так, где-то подписаться как субъекту вместе, нет вопросов. Но, в принципе, у нас совершенно одинаковые с вами права. Вы возглавляете список, и я возглавляю список. То есть в данной ситуации роль э, моей должности городского головы в этом Нет, процессе в этом, может мы, мы, быть, может мы быть только негативной, сказал. если да. я каким-то образом пытаюсь с позиции городского <как> головы давать команды председателю центра э, ТВК ну, или членам комиссии. Но мы даже команды не, не давали. Поэтому в данной ситуации, если зафиксированы эти нарушения, они должны в официальном порядке доведены вышестоящий орган над городской избирательной комиссией. Вот моя позиция. А, вот они наблюдали за процессом все, что сейчас провели. Ни у кого не было вопросов про зачность процесса и отсутствие давления. давления. за тот факт, что три районі телека, та одна ну міська знаходяться під підконтрольних Ми, ми коли, в принципі вопрос задавали це може... була перша зустріч, круглий стол по виборам Спасибо. Петр, по-моему, Дзюба присутствовал, организовывал. Вот. Я, я, один из тех, кто сказал сразу, что недопустимо нахождение территориальной избирательной комиссии в здании под контрольному одному из субъектов избирательного процесса. Конечно. И это так и получилось. Там идет агитация прямая, там идет подкуп избирателей, о чем мы сегодня на да, На да. миска комиссия. Петр Николаевич. Міськая комиссия да. проголосовала. Вот комиссия проголосовала за переезд на Сейчас <свят> он проинформирует, але... как мы поступили в этой ситуации по помещениям. Расскажи, пожалуйста. Во-первых, районная комиссия, они подотчетные органу, который создал, то есть городской территориальной комиссии. Как только первое заседание прошли в отведенных местах, которые отвела городская власть, первое заседание всех... Места. Значит, это ДК «Искра», Рженикизовская администрация Гипромес, Жафневый район и городской дворец культуры «Чайка», Приморский район. И повтори, чтобы было понятно. Значит, Значит Рженикизовская администрация. Аржакицевский район, Жавневый район, Епромезия, Ильичевский район, ДК, Искра и Приморский район во дворце Чайка. Они первое заседание провели и на, в, этих в этих помещениях отведенных. И три дня они больше туда не появлялись. Причем городская комиссия была проинформирована, что так и так вот есть. В этот, в этот момент районные комиссии зарегистрировались по новым адресам. Со своей стороны мы писали... В регистрацию, но ну, это обычная процедура, что уважаемые, у нас выборный процесс короткий, поэтому просим оказать содействие, зарегистрировать и мы указывали адреса, которые мы им выделяли. Но они зарегистрировались по другим адресам решением они э -э -э okay. говорят, да, документов я не вижу. <coughs> Значит, об этом мы написали в ЦВК, поставили их в известность. Изменная <потронть> информация пошла в ЦВК. в ЦВК именно по этому вопросу. В ЦВК связались с городской комиссией <потронть> и... Решили, что городская комиссия должна с ними как бы раз, раз, разобраться, ну поставить точки над i. После этого городская комиссия приняла очень интересное решение: э, не вернуться никуда, а согласовать с городскими властями. Вот вот так. В чем, будем говорить, согласование и произошло. Ставим в известность, что мы расположены по такому адресу. У нас они есть да, что, нам все. ничего а, не надо. Они да. просто игнорировали. Вот по этому поводу мы еще раз написали в ЦВК, что в принципе ситуация вот такая была выделена. Мы потратили некоторые деньги там на телефоны, на все дела провели. Теперь как бы просим вашего разъяснения. Ну пока а разъяснения ЦВК Ну пока. Э, ну ЦВК дело в том, что порядка. ЦВК нет. Порядка. Ну здесь еще в это. самое. Начали менять комиссию города Мариуполя. Пошел этот весь процесс. Который... На наше письменное обращение. На письменное ни, ни одного ответа. Вот Но. еще раз нет, про нет, про процесс ЦВК? просто идет деструктивно. Хорошо, да, а ТВК ЦВК перевести вы да, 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 пробовали да, или нет? Они не имеют права. Мы не имеем права. Они подчиняются. Подождите, подождите. Из -за, из -за под, под да. Значит, там еще состав, когда был Гамбург, Колосов. Uh -huh, uh -huh. Значит, мы им предложили э, помещение спорткомитета. Uh -huh. Вот Гамбург и Колосов прибыли, посмотрели, их полностью все устраивало. Вот, и, в принципе, они согласны были переместиться. Очень удобно в центре, с подъездами, со всеми делами вот но потом пошли изменения их исключили из комиссии таким образом этот процесс остановился. И следующая комиссия уже не, не поддержала это ребят сейчас можно их переместить конечно да, даже мы решения, такую возможность мы имеем но для этого нужно их не согласие их не решение заставить их не надо они же обязаны находиться они они обязаны находиться только будет. там, где независимо. На этом можно есть подать жалобу в ЦВК, но опять же городская власть, получается, в этой ситуации власть районные не может. Комиссии, подчиненные тем, кто их создал, то есть городской территориальной комиссии. Они нам не Но они нарушили закон. Да, в не, в не, не решать, да. это только да. суд решает, да. закон нарушен или нет. Да, к сожалению, нет возможности. В законе четко прописано, что должны находиться независимые от выборщиков субъектов. Мы, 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 мы ствердживаем, что они порушили, но факт ну, порушения фиксует суд. Мы можем предложить завтра... Во, в, груз, в, любом случае, в любом случае, надо всех вы... вообще, да, да на, на, уровне города, делать. на мы уровне это города надо, вот, искать то Это надо. не Во дворце молодежи Я, уважаю. Вот, не В данной ситуации все. мы можем любые мероприятия проводить в пределах наших ну, возможностей. Да. но, но тут другое дело, что будет в итоге. Мы приняли какое-то решение. Оно абсолютно не имеет правовой силы в относительно... плане территориальной избирательной комиссии. То, то есть наша позиция и так вот она сейчас известна. Мы делаем все, чтобы в городе был соблюден закон о выборах, вот так как он проходил, когда мы выбирали президента 25 мая и то, как мы проводили выборы в Верховную Раду. В данной ситуации наша позиция абсолютно совпадает э, всех субъектов, э, участников этого процесса. Я ну, и, и тут нам не я, надо я, даже... Я, я думаю, что... Тут, тут нам не нужен другой стол. стол. Если это коллективное обращение от субъектов э, избирательного Нет, право. процесса, право, да. мы готовы подписать его. Я вот, э, как, как от э, партии, которую иду, возглавляю этот список. Точно так мы и остальные. Ну, я думаю, да, придется все-таки к, к этому подойти, потому что я... Ну, то, очень то есть интересно. я не вижу необходимости собирать круглый стол в связи с тем, что мы сейчас уже пришли к общей позиции. Да. Но, Но, с, не... с... Просто вопрос, как сегодня завершить этот процесс, well. для того чтобы он... подготовит наше обращение, толковое, хорошее обращение, юридически выверенное, подписать субъекты избирательного процесса города Мариуполя. Возьми на себя, или кто может это подготовить. говорил, Ну попробуем, попробуем. Тогда оно перейдет в официальную плоскость, уже тогда обязаны реагировать. Обращение может быть в нашу городскую избирательную комиссию и в Центральную избирательную комиссию.